Великі Дніпро і пароплави не завертають на тиху Самару. Та й на її водах трапляються кораблі. Це судно збудували піонери та учні 81-ї Дніпропетровської школи. Самі будівики і вирушили в путь. Як вибереш місце для причалу плавучого табору? Адже скрізь однаково гарно. Невелика речка Самара, Та рыба в ней водится чимала, И юшка буде смачна, Нікуди не забути дни проведених у плавучому таборі. Рыбак рыбака, как гласит древняя поговорка, видит издалека. 65-го года каждое второе воскресенье июля этот офтальмологический феномен стал доступен буквально каждому. Ибо улицы, площади и прочие массово посещаемые места прям кишели празднично настроенными рыбаками. Именно с этого времени страна отмечала их день. Обязательным его атрибутом было явление из пены морской Нептуна, мифологического покровителя всего рыбацкого цеха. Но какой бы романтикой это ни попахивало, рыба это, согласитесь, прежде всего, еда. Цей куточок Ветпочинку назвали премудрый Пискар. ловится рыбка и велика, и маленька. Если в году 66-м подобный сюжет мог вызвать удивление, то в середине 70-х по меньшей мере иронию. Именно тогда, в зените лета, появились так называемые рыбные дни. Всюду, от захудалых столовок до столичных ресторанов по вторникам и четвергам вместо мяса подавали рыбу. Потом дружно перешли на рыбные котлеты, где было все кроме рыбы. Рыбные дни исчезли вместе со страной.